Добрый день, ребята. И вот какая проблема. Стою я опять у гаража, подъезжает мужик тут. Да вон с того гаража только что уехал, мы ему сделали. Говорит, слушай, дверь-ка, блин, не закрываться ладом. Туда-сюда, то. Я говорю, посмотри, замки смажь, мот, ослабло, замки или еще что-нибудь. Он говорит, не знаю, все переделал, ничего не получается. Подошли мы, взял аж штангет, вот показываю. Замеряешь расстояние штангетом. Вот здесь вот. Замерили. Открываем дверь. И вот так вот, чтобы она не закрылась. Замеряем. Тут расстояние у его, бог мой, и мама не горюй, 5 миллиметров разница. Получается на 5 миллиметров ее за счет вот этих поднимают. Это полсантиметра дверь поднимает, находит. Получается кверху, к низу, кверху, к низу. Я говорю, тогда ясно твоя беда. Срочно надо как бы делать. Для этого всего лишь надо, показываю вот эти два шурупа отворачивать. Вот один шуруп, вот второй, и все. Отворачивать два шурупа, но их не просто так отвернуть, они завернуты. Вот отвертка у меня, она треснута уже, отворачивали. Показываю, видите, какая мощная отвертка. И есть еще вот такая ударная отвертка, вот. А здесь вот каленые наконечники всякие, видите. Вот эта ударная отвертка наставляешь и молотком, только тогда отворачиваешь. Когда их отвернешь, ребята, начинаешь методом подбора вот сюда, под низ, вот такую железочку, вот пальцем показываю полосочку. Я ее обычно загибаю сверху вот сюда, чтобы она не упала, и туда подставляешь, вторую сюда вот, ну, или можно буквой П сделать. Под шурупу туда подставляешь, затягиваешь отверткой, не ударной, а просто вот этой отверткой затягивай. Вот она. И закрываешь дверь. Дверь-то приподнимается, она скрипеть не будет, стучать не будет, закрываться легонько, и все путем получается. Оказывается, вот, тут проблема-то, ну, простая, как говорится. Ну, кто не знает, может, вот я поэтому и снимаю. Если кто не знает, то, ребята, вот, очень просто это все исправляется. Это может быть у любой машины, не только там у классики или какой. У любой иномарки. Я таких уже дверей переделал, если по-честному, не знаю, и полсотни, наверное, точно. Поэтому они, как увидят, нет, то что-нибудь, да. Тут помоги, давай, что сделаем. И сейчас мужику сделали. Некоторые пытаются вот сюда, показываю рукой, донкрат, досочку поставляет и донкрат. Под донкратят, ой, как хорошо, ой, как хорошо. То он поездит неделю, она обратно садится. И ничего хорошего тут нету. Нельзя донкратом поднимать, вот дверька. Если, я говорю, на неделю хватает, потом все снова на старое место. Вот надо подкладывать. Показала куда. Видите, вот надо подкладывать. А верхнюю трогать не надо. Просто под нижнюю чуть-чуть, и все, и прекрасно получается. Так что, ребята, чем я хотел с вами поделиться. И тогда вот здесь замок-то заходит вообще. Ну и помазать, конечно, замок. Ничего страшного, если помажешь. Как бы, чтобы он ходил. Тоже хорошо. Ну, помазать это уже, когда на 5 миллиметров дверь ходит туда-сюда, замерили. Тут уже, как говорится, и смазка никакая не помогает. Ну, помазать надо. Так что, ребята, о чем я хотел с вами поговорить, то это вот как подремонтировать дверь у любой машины. Очень просто и без проблем. Ну, давайте, ребята, пока-пока, всего доброго.